Эй, чувак, одевай чулок на голову, в левом кармане нож, в правом ствол. А просто кто-то в капюшоне прошел или получил в голову случайно. Это заварушка с кощами, нам похуй, и мы так в меньшинстве. Только отчаянные стало меньше, за упокой ставлю свечи. Потом с утра хотелось выпить кофе с пенкой. Оповестил всех кентов, вкусные кексики. Мужики делают миньетики, боеприпасы в конфетте. Провокация USA, Элтон Джон, старый гей. На его похороны даже не приехал Моисеев. Просто ему похуй на всех. Он звезда по типу Зверева, но его дыра по объему неприемлема. Ворую из карманов, среди моих друзей много наркоманов. Но мне не хватит денег на чемодан. Хохлы продали Майдан, Курбан, Байрам на проспекте Мира. Нам похуй, горькая текила с лимоном или с лаймом, или с пафосом, или с разбитым еблом. Или просто меня принимают с говном. Анруфи Трифонов, ты сделал неправильный ход рифмы, и Кристина опять ударила бомб. Земля ей будет по ухам. Вчера встречали. Бля, нахуй. Литр пива, гарсон. Это не сон, в унисон. Техника принимает ОМОН. Закрыли по 111-й. Бодаться отстой. А помнишь прошлой зимой мы дули с тобой? Разъебанный морковник, пидорас полковник. Ему никто не пишет, он еле дышит. Ебошили соль через 1000. Моя фляга свищет, движка рычит. Стрела из башни торчит. Мы делаем щит. Бомж в падике дрищет. Вот тебе для рассуждений пища. Выхватили ща, и нехуй тут пищать. Эта ебучая залупа должна качать. Пора кончать. Не будем надолго прощаться. Пиздуйте, блять, качаться. А нам главное не сторчаться и не проебаться, блять. Не проебаться, блять, нахуй. Техник Джонатан.